Какой я инвалид второй группы балкон почистить не могу. Сразу будем расчищать. Да, пожалуйста, я не могу. И вот это висит, надо спилить, смотрите. Ага. И вот это, что мы все... Вот ну, это что казать? И оно же посыпалось все, оно нас старое ж у меня Я вам зателефоную скажу, когда придут хлопцы, это все перезгребают и позашивают. Там Я вам зателефоную. Слушайте, а и на кухне чтобы... можете посмотреть? на кухне чтобы... У меня на вроде целая, а кухня только На кухне вот беда что. Вот. Ага. Главное, хоть холодильник целый. Боже, такие будут. Было... А что там с крышей нашей? Ну, может, тоже трохи раз в крыши. Меня спасло, хлопчики, что я пошла пить чай. А тут раз и в ванну пошла. И вот это, и оно все, цепанулось шесть раз. Бум-бум-бум-бум. Ну, чекайте в я вам зателефоную. Мы поможем, разгребаем. Да, вот это да, будет ласка. Миропы, вот так одному инвалиду как жить? А так хоть хлопчики примут, поубирают, это а счастье будет для меня. Я их так ненавижу, а вообще сейчас вообще. Ну у меня уже не масло для них, не масло. Все, закончил, боже, ляг на стрелчок. Постраждали на квартиры будут замерять и зашивателить. Да? Mm -hmm. Ну вот и тут получается, полтора подъезда. Там где была машинка? Выходите, кажите свою адресу, они придут, позамеряют. Самое главное, что э, это самое живые остались, слава Богу. Вот в тамбур сюда вот. Мы спаслись в тамбуре. Заходите, пожалуйста, сюда. Когда услышали, что вблизи он, мы уже как-то приноровились, то мы сразу уже убежали, потому что, видите, осколки, если бы здесь, вот мы были здесь, то это, и здесь вот осколки. Вот. Ага. Видите? Сильно был испуг, когда эта волна, понимаете, мы привыкли к тому, что обстрелы, мы уже с 22 -го года мы здесь живем, никуда не выезжали никуда. И мы здесь находимся. Но мы уже как бы привыкли к этим обстрелам. Но вот это было, это что-то... Да, с чем? -то. Да, потому что было по-моему. Да да да, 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 да. да, здоровье, да. на вам зашьют и консультацию угу. вам надо выразить. Дякую Спасибо. Да, дякую Yeah, I'm just to go